Миф про Амилью Хидекс появился в 2020-х годах. На ее аккаунте были плейсы со странной историей из ее жизни. Всего 3 плейса. Вся история заключается в том, что ее отец психически больной человек. Он сошел с ума и убил мать Амилии. После этого он принялся за саму Амилию, но каким-то образом она смогла выжить. Отца отправили в психологическую больницу, а в скором времени Амилию усыновила новая семья, которую позже она убила. Непонятно, зачем она это сделала, но скорее из-за увиденного ее свело с ума. Также она находилась в группе по охоте за мифами.